В предыдущем видео про кастомную накладку сингл и хамбакер были установлены в нековую позицию. Все было хорошо до определенного момента, когда я добавил громкости раз и добавил гейн, но это 2. Хамбакер в неке загудел. При манипуляциях с нажатиями на звукосниматель или на накладку гул иногда пропадает. Сейчас хамбакер в бридже красиво заводится, да, ловит обратную связь. Но хамбакер в неке именно гудит. Это шляпа. Возможно, это провод, который шел как бы не в отверстиях корпуса. Может быть, экранировка, потому что отсутствует под потенциометрами. Сейчас будем все это устранять и напылять. Зачистка. Обезжиривание. Взбалтывание. Нанесение. Несколько слоев я нанес. Кабели все аккуратненько утрамбованы, чтобы в корпусе шли. Проверяем. Регулировка высоты звукоснимателя также не помогла. Удалил сингл из нека. Все хорошо, ничего не гудит, ничего не заводится. А если просто поднести сингл к хамбакеру, начинается заводка. То есть даже не подключенный сингл, когда находится рядом с хамбакером и у вас типа хайгейн, иногда, гудит. Как решать эту тему, я без понятия. То есть, чтобы и хамбакер, и сингл находились рядом. При размещении в поле другого же хамбакера гул не происходит. Тут получается либо мой сингл какой-то палевский, либо пока не знаю. В общем, пока все эти раздумья туда-сюда, играть-то охота. Изготавливаем новую накладку и оставляем один хамбакер в неке. Ну и бриджи, естественно, тоже хамбакер. Накладка изготовлена, и что же здесь напаяно? Общий тумблер переключения звукоснимателей. И на каждый звукосниматель установлена осечка. И ручка громкости, которой я не пользуюсь, но пускай будет. Короче, ничего не гудит, все замечательно. Но у кого будут мыслишки по поводу размещения и хамбакера, и сингла в нековой позиции, вы уж излагайте, не держите в себе. Всего доброго!